Снова рассказы от беззубого Ваньки. Вчера я шел на работу и на светофоре стою, как кашельнул, у меня сейчас кашель, как кашельнул настолько, что у меня верхние зубы выпали, я не заметил, как они выпали, не почувствовал, вернее. Смотрю, летят на дорогу. И что? Как рассказываю, говорят: ты что, уже старик, что ли, что свои зубы теряешь на месте? Я говорю: видимо, да.